Инструкция по применению. Доктор Мом. Растительные постилки от кашля 20 штатов. Состав, форма выпуска и упаковка. На одну постилку – активные вещества, сухие экстракты, выделенные из солодки голой корней 15 мг имбиря лекарственного корневищ 10 мг имблики лекарственной плодов 10 мг левоментол 7 мг. Фармакотерапевтическая группа отхаркивающие средства растительного происхождения. Показания к применению. Симптоматическая терапия острых и хронических воспалительных заболеваний дыхательных путей, сопровождающихся сухим кашлем, фарингит, ларингит, в том числе лекторский, трахеит, бронхит. Способ применения и дозы. Взрослым медленно рассасывать в полости рта по одной постилке каждые 2 часа. Максимальная суточная доза 10 постилок. Курс лечения 2-3 недели.